Уважаемые друзья, сейчас мы с вами будем запускать новый камин Endeavor. Классный необычный дизайн, классное необычное название. Знатоки английского, напишите, что это значит. Мне кажется, что-то дерзкий, резкий, быстрый. А еще здесь установлен очень классный необычный очаг Sean Fire в такой максимальной комплектации со стеклышком декоративным. Все, воду приготовил. Итак, запускаем. Камин заправлен и готов к работе. Продолжить. Пошел огонь. Шлангочка отключается очень просто. Одним нажатием. Убираем. И закрываем. По-моему, это успех. Отлично смотрится.